Всем привет, меня зовут Настя, а это Соня, наверное. Соня Лэй. Короче, короче сегодня мы снимаем 10 секунд. 7. 10. А, 10 секунд. Челлендж да. 10 секунд. Ты выложил наш? А, мы его. Мы его не снимали. Мы его не досняли. Ну как не досняли, короче, была. Наверное, все это знают, но если вы... Но если вы не знаете, то вы тогда... Оставайтесь это... на нашем канале. То, то это тогда... Сейчас я вам объясню, что это. То это тебе там, например, мне Соня задает... Ну, мы сначала на фон. Например, Соня выиграла, мне Соня задает там, например, иди там, не знаю, что... Назови там что-то, на какую-то букву, что-то назови, какие-то там цвета. И я должна это выполнить за 10 секунд. Если это не получается, то тогда что-то становится 0-0. И потом мы в конце э, узнаем, кто же. Играет об голову. Так. Нет, этого мы делать не будем. Суефо. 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 Су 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 Она первая. Так, ты нажимай. Пробел. Успей за 10 секунд выпить вот до сюда лимонад. Сейчас, подожди, покажи. Вот до сюда. Короче, когда закончится наклейка, до сюда нужно выпить. Сейчас подожди, открою. Давай. Не плюнь только. Раз два, три. Нам тазик нужен. Девять, десять. Нет, да даже не запила. <свист> я так, не короче, могу, потому что я... Да, нажай. Теперь я. Ну? Не туда. А. Теперь... Сейчас скажу что. Так, если убегать, то нет, не надо убегать. Мы не должны убегать. Назови девять, нет, восемь твоих любимых цветов. Синий, голубой, фиолетовый, белый, черный. Сколько? розовый, Вкусный. красный и, и серый. Разбела. Хотя розовый не мой любимый цвет. А. Я просто посмотрела. Давай. Так. Назови -э пять твоих любимых игрушек. У нас уже просто. 4 секунды. Подожди, в смысле, каких компьютерных там, что-то там... Игрушек! Нету. Нету нет. компьютера и планшет. Ладно. Назови семь. Назови семь. Чего я пошутила? Семь. Назови семь. А что семь? Семь программ на айфон. Секундами таймер, сабвисорф, диаметри, дэш, не знаю, чего, диктофон. Не успела. Одиннадцать стол. Я только Не Успела, ладно. А ты выполнила? Один доль. Тогда. Что я успела за 9 с чем-то секунд? 9840. 9, 840. Настя, все помнит. Короче, давай. Назови. От 1 до 10. Один, два, три, 4 5 шесть, семь, восемь, девять, десять. я сейчас медлю? Назови. Шесть, нет, семь каких-нибудь сериалов. Я ну, там не знаю. Посерянные. посерьезно Ладно. Восемь любимых видеоблогеров. Иван Гай, Катя Клаев, Настя Спилберг. Саша Спилберг. Потом кто там? Еще Саша Капустина все не успела. Один-ноль. Я знаю. Ой, я... ей больно, говорю я. Оу. Хотя ничего не почувствовал. Я чувствую твою боль, Соня. Спой э, куплет песни. А, да, за. Спой куплет песни Кристина Си, мне не смешно. Мне не смешно, в клубе темно. Мне куплет, дозвис... а не припев. Вы инстах, так назад с тобой. Ты чего? Куплет, а не припев. А, куплет. Ой. Давай, раз, два, три. Аэропорты, вокзалы, клубы и залы нас ждут. Мы открываем создание тайны. поднятых рук вверх, мы надубляем вниз, и снова земля качается скачается, нами. Мы красная звезда. Мы сами это уже пошел. Мы красная звезда.

нет тогда другое Назовим пять песен пять просто пять песен которые исполнял Тимати или еще с кем-то исполнял Тимати пять пять Султан потом этот этот как она называется? Ты готова слушать? Нет КД. ой КД. я не помню как она называется это не Тимати кстати исполнял что это ты В готов услышать? Смысле? Нет, Нет. вообще-то мы смотрели. Это на танце. Мы наверное. смотрели видео, где он пел с Кристиной Си. Короче, пофиг. А. В машине. Ладно, седан есть. Борода, я что-то все забыла. Понты. Я вот понты хотела сказать. Получилось кадык. Кадык. Ладно, давай. Я сейчас запишу специально, чтобы не забыть. У меня один. Кадык. Блин, ручка не пишет. Кадык. Это, наверное, видео... Пишет. Это, наверное, видео будет в 2 секунды. Ой. <свят> в 2 видео. Кадык. Так, у меня. <свят> у меня один, у тебя Нет. ноль. Ты еще я ничего не успел. Я успела. справилась с ты еще ни с чем не справилась, Настя. Нет, я справилась с куплетом. Мне не смешно. А, только у тебя один. Я только... один. Давай. Что-то у тебя ручка потекла. Так. Назови пять фирм. Там, знаешь, на Кадидас Пума. В смысле одежды? Ну, всего, короче. Одежду, обуви, там, трусы, а, <сёк> <сёк> Штанов. Давай, давай. Раз, два, три. Лореаль Париж, Адидас Пума. Забыла мою любимую фирму. Адидас, а нет, Адидас Пума. Все. не спал. Найк, забыла. И Лореаль Париж, это вообще-то косметика. Это фирма косметики. Ну, а я сказала тебе фирму одежды. Сказал, нет всего. Я тебе перечислила, что одежда, штаны, трусы и так далее. Ладно. Назови. Ну, с чего? Назови, когда день рождения. Так, назови пять, 5... нет, шесть день рождения твоих э, лучших подруг. 4 января, 27 января, 24 января, 31 августа и 17 июня. Сказала шесть. И... Найс, ну так нечестно, я остановилась там Ладно, залепилась. давай еще одна. Mm -hmm. Назови. Пять мультфильмов. Тарзан, -на, На шесть улетучих обезьян. Анастасия. Сколько? Пять? Да. А потом там что-то... Гравити Фоллс и что-то еще. что-то еще. Есть такой мультфильм. ты что, не знала, что то один ноль. <laughs> <laughs> что, ты еще есть такой мультик? Давай сейчас найдем в интернете. Давай. Мультик, что ты еще? <laughs> <laughs> давай посмотрим, Ой, Попробуй еще. поправили, Настя. <laughs> Настя, ну давай посмотрим. Нет у тебя одного. Есть, давай посмотрим мультик. Мультик. Это, что ты еще? Нет у тебя этого. Вообще-то я есть. сейчас. Ладно. Потому что это... Только по пять будем теперь все говорить. И... Нет, семь секунд, Ладно. ну а по пять. Назови... О, десять секунд. Назови пять твоих любимых... О, назови пять твоих любимых... В общем, в следующем видео вы узнаете, что там будет.